– 1 вересня, це свято? Свято. А чому? Бо племінник школу йде. Звісно, праздник. Ми нарядні, нарядний, стол буде. – Ви школу любили? Що найбільше подобалося? Трудно сказати. Наверно, канікули. А найменше? Вчитися. – Звичайний день. Поспішаю. Бачите, поспішаю на роботу. Був дуже непосидячою дитиною і сидіти. Там 6-7-8 годин на день це було дуже тяжко. Свято для діточок наших українських, бо вони вперше йдуть до школи. Це знаково для них. Це наша надія, наше майбутнє. А що вам в школі подобалося? Що не подобалося? Взагалі? Так, як це не подобалося? Школа це дитинство, це, це перші друзі, які, мабуть, з тобою залишаються на все життя. Так. Можно сказать, что значит мне двики, Двигаешь, это, это же навидем. Мне не нравился сам момент обязательности. Вот это. Нужно прийти, сделать уроки, эти домашки, учителя. Это я помню, это с 1 сентября началось. Мне это не нравилось все 10 лет. Хотя вот в садике помню, хотелось повзрослеть, как-то там, пойду в школу, стану большой, а потом, когда с этим сталкиваешься, как-то чувствуешь себя беспомощным. По сравнению с этой большой системой, у нас несовершенная образовательная система. Так, ну, так не должно быть. Очень много радостных эмоций ну, такая и воспоминаний. Да. Ностальгия накатывает и хочется радоваться. А что подобается, что не подобается в школе? Танцевать рано. Форма. Она, она когда-то закончится. Это самый большой минус в этой школе. Вообще во всех школах, мне кажется, форма. мои школьные жилетки особенно нравятся. Да, зимой очень согревают душу и тело. В школе я студент. В школе что нравилось, что не нравилось? Кружки, сплоченный коллектив, некоторые преподаватели отчасти. Это что, нравилось? Это нравилось. А не нравилось? а не нравилось. Все остальное. Сейчас проблема по большей части не в системе образования, а в коррупции. Бороться с коррупцией нужно и все.